Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами я, Марина, ваш таролог-проводник. Хочу поблагодарить вас за всех за лайки, за комментарии, за продвижение моего канала. Подписывайтесь, кто не подписан, очень буду рада вас видеть на своем канале. Спонсорам отдельное спасибо. Благодарю за помощь и развитие моего канала. Так, мои дорогие, сегодня сделаю расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Сделаю так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Вот так буду смотреть. Если что, доложим. Так, стучит. Что стучит? Так. Грусть какая-то стучит в окно, в душе. Боль, грусть, печаль, обиды. Так. С чем связаны? Так. Ну, тут понятно. Угрозы со стороны третьих лиц. Разбитое сердце. Что тут еще может говорить? Все понятно. Третьи лица постарались. Стучит. Обман в партнерских отношениях. Стучит. Так, стучит. Стучала. Прекрасная женщина. Пентакливая. Земная, практичная, честная, надежная, деловая. Вообще во всех сферах. Вау. Так. Король пентакливый. Может быть, вашим парой, может, партнер ваш. Так. Еще возьмем, что стучит. Ну, говорят, может быть новое начало у вас с ним. Кому нужно, сразу говорю, не всем. Так, стучит, стучало. Гремит. Гремит что? Девчонки, вот уже в котором раскладе у вас здесь беременность. Только для тех, конечно, кто может родить ребенка. Ребенок ребенок стучится к вам уже. Слышите, мои дорогие, какая прелесть. Так, кто уже не в фертильном возрасте, у вас здесь начинает развиваться ваше детище. Ну, значит, что-то вы задумали в своей жизни. Какое-то начало чего-то вы там. У каждого, конечно, свое. Хотите что-то развить. И, кстати, уже беременность, уже ваши мысли пришли в порядок. Уже можете начинать развитие вашего детища. Так, вот, смотрите. Говорите, не готово. Как это не готово? Дается шанс вам. Готово. Бери, бери. Шанс. У меня даже Кузя пришел громыхать на беременность, на свое детище. Сейчас у вас вы в такой силе, в таком ресурсе, что прекрасно все будет. Вот. Так что гремит эта новость у вас. Слышите, мои дорогие? Поздравляю. У вас сил достаточно, чтобы и родить ребенка, и ваше детище, которое вы задумали, бизнес там или что-то, довести до ума. До прекрасного ума, возможности вообще отличные. Так. Новый на этап жизни, говорят у вас. Вот, видите? Период обучения. Учитесь, обучайтесь. Придет это все, приведет вас к победе. Вот что. Вот что. Новые горизонты у вас откроются.
Так, стучит, гремит, а на пороге что стоит? Опа-на! Представляете, какая радость? Новое начало вашей жизни на пороге стоит. Прелесть. С нуля начнем. Солнышко взошло. Идем с легкостью. Класс. На пороге стоит новое начало нашей жизни. Оно и отсюда перешло. Смотрите, как вы это успокоились, какие вы спокойные стали. Успокоение души у вас. Новое начинание, новое начало. Вот эти страхи, неясности уходят, говорят. Новое начало у вас. Или еще так, интуиция ваша обострилась после этого полнолуния. Новолуние сейчас идет. О, суд. Переосмысление. Только сейчас я говорил. Переосмыслили все. Вот. Период перемен, ангелы говорят, у тебя на пороге стоит. Ну, немножко, конечно, себя жалеем. Ну, это хорошо. Пожалейте немножко, ничего страшного. Так, на пороге стоит, смотрите. Очень-очень скорые перемены к лучшему, гармоничному. Во всех смыслах. Движение началось. Ангелы говорят вам. Вот это да, это здорово. Так, зажгла свечу, отжигаю ваши страхи, которые у вас не дают вам продвигаться в вашей жизни. Вот, отжигаю, пусть уходят, сгорят в пламени. Я мастер отжига плохого, негативного. Пусть уходит. Беременность вам точно. Девчонки, пишите. Беременность точно. И будет очень хорошо в вашей жизни. Этот ребенок или ваши детище, которые вы задумали, все реализуется прекрасно. Так, предупреждение хочу попросить. Предупреждение. Так. Так, что-то с чувствами здесь, с партнерством что-то здесь. Достигните целей здесь в партнерстве, гармоничные. Предупреждений никаких, таких страшных нет никаких. Новое начало будет у вас. И достижение во всех смыслах гармонии. Вообще класс. Так, еще что? Я говорю, что новые. Материально будете обеспечены. Ситуация будет быстро развиваться вообще. Вот. Жезлы в руках. Активные действия начинаются. И в любви тоже, мои дорогие. Вот, предупреждение. Ситуация, говорит, не созрела. Пока еще в иллюзиях, пока. Так. Завершится все счастливо. Вся ситуация ваша, которая не созрела, приведет вас к счастью, к веселью. Вот опять рождение ребенка. Я говорю, будете радоваться. Пишите мне, очень буду рада с вами вместе. Рада буду за вас. Так, предложение руки и сердца. У вас на пороге тоже. По судьбе колесо. Крутнулось вашей... Так, Кузя, уйди, не мешай нам. Удача. Повернулась удачей. Удачей к вам. Вот предупреждение. Тревогу убрать, беспокойство. Вот Кузя пришел. Помощник наш. Кузя, не мешай нам, пожалуйста. Мудрые вы стали.
Вот, ведите себя как ребенок. Вот, видите, все у вас в руках, все вы сможете, не бойтесь. Отжигаю негатив, все ваши страхи пусть уходят. Просто приходит уверенность. Кузя, ну не мешай девочкам моим, уйди, пожалуйста, не надо. Видите, Кузя вам подсказывает. Не хулигань. Не хулигань. Пусть вам помогут высшие силы встать на ваш путь, развить ваше детище, родить ребенка. Как говорится, дается шанс ради ребенка и дается материальное, денежное тоже шанс на его развитие. Дастся вам шанс и материально. Вот. Ребенка на ноги поставить и детище ваше тоже. Все будет замечательно. Так что так. Денежки в порядке будут. Результаты вот отличные, говорят. Так, до свидания, мои дорогие. Всех вас люблю. Пока-пока.